Что в итоге у нас с машиной? Сейчас вы все это узнаете. Сколько стоят запчасти, сколько стоит ремонт, и что это за поломка такая. Пригнали мы машину другому мастеру, так как первый мастер, которому мы сначала отправили машину, он не захотел ее делать. Ну и нам пришлось тащить ее в другую автомастерскую. Конечно же, чинить сразу ее нам никто не кинулся, потому что у них была очередь и т.д. и т.д. Машину стали разбирать на следующий день. Причина поломки: сломалась сердцевина диска сцепления. Причина срыва сердцевины, вероятнее всего, низкое качество диска. Запчасти на машину обошлись на 9000, и это сцепление, прокладка и масло. За работу мастер взял 7200. Ну и итог 16 000.